Не мы можем начать. Дмитрий Иванович. Во всем мире одна из демократических форм учета более движения граждан является референдум. Но есть определенные правила, есть определенные, скажем, сроки технологии его проведения. 12 марта. Первое, это довольно значительная часть населения, которая издавна мечтает. России. То есть, по сути дела, мы сегодня являемся ситуацией, которая еще больше произведет раскол общества в Крыму. Говоря о последствиях данного референдума, ну, для меня самое, скажем так, главное и страшное, что может произойти, это то, что Крым навознен большим количеством людей, имеющих оружие. Эти люди вне всякого правового поля. Эти люди э, ну, не контролируются какими-либо э, органами. Вероятнее всего, органы местного самоуправления, которые будут проводить подготовку к референдуму, будут пользоваться старыми базами данных, в которых присутствуют мертвые души, опечатки, э, неправильно искаженные, переведенные фамилии и так далее. И так далее. Сегодня это просто желание вывести семьи на случай, а вдруг здесь будет горячая точка. Но на самом деле... Э, те люди, которые здесь в Крыму живут, они и планируют оставаться здесь и дальше. Более того, многие из них просто не верят в то, что такие изменения могут произойти. Результаты уже предопределены теми, кто организовал это э, действие. Вопрос в том, насколько правительство Украины отреагирует на это, насколько это вписывается в планы самого Кремля по присоединению Крыма непосредственно к Российской Федерации, а не к выведению этой территории просто из состава Украины и созданию неопределенного статуса. Насколько отреагирует на все это международное сообщество, конечно, из Крыма судить очень тяжело. Вот. Но судя по той спешке и тому желанию провести его, которое сейчас демонстрирует само провозглашенное правительство, вероятнее всего исход будет таким, что 17-го посчитают большинством голосов.